Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Гвардию, а это вырезка со стрима. Оу, цветка есть. Цветка, моя любимая цветка. Давайте так, пока игра только началась. Смотрите, здесь есть цвет, я мог бы через нее попробовать катнуть. И тут есть звери. Две сборки есть. Таких прикольных, интересных. Какую сборку хотели бы увидеть? У меня недоступен он. У меня от Монобанка стоит, от моего банка, этот донат. А он для меня ж недоступен. Я же в Украине. Пока рандом такой, ну, не скажу, что лучший, но и неплохой. Так, хп плюс 300 беру, оно очень хорошо помогает зачастую. Пару тычек точно пережить можешь. Ну и плюс пару прокастов тоже. Вот давайте, ребят, быстренько, смотрите. Здесь есть шаманы. То есть в идеале можно собрать шаманов, можно собрать цветок и можно собрать зверей. Что бы хотели увидеть? Давайте, пишите в чат быстренько. Предложить могут сборку только те, кто поставил лайк под стрим и подписан на канал. И завтра, возможно, будет стримчик, поэтому, ребят. Подпишитесь на телегу, там, если что, напишу. Будет, не будет. Цветки. Цветки. А если я рейтинг проиграю, а? Как вы мне возместите мой рейтинг, а? Если я проиграю на цветках? Ну, постараться можно. Да, рандом не закажешь. Да, ну постараться можно. Хотя бы чуть-чуть. Добрым словом. Прекрасно. Лучше поставьте лайк под стрим. Не, ну тут сам бог заказывал Джаггера. Ладно, я шучу, Джаггера я не буду ставить. Я возьму уровень, чтобы максимально быстро в 5-й, во-первых, выйти. Вот это все. Ну вот, смотрите, магический урон плюс 15%. Тут 200. Ну, примерно еще с чувачков ты там по 20, ну, по 90 хп стыришь. 30, ну, 30 урона это много? Как по мне, это слезы. Я поэтому не хочу этот предмет брать со старта. Боже мой, спасибо тебе. Кстати, Дис, смотри. Третья шмотка выпала, и я еще сральнул. Видишь? Нельзя. По этой причине я и не перековал в предыдущей игре. А как? Я только что удивился, что у чела 8 монет. Я думаю, такой, не понял. А чел весь стол продал. Давай, резачок сейчас приди ко мне. Резачок либо цветка. Лучше, конечно, резачок. Ну и цветка. Обои. Вау! Посмотрите, кто мне пришел. Панда. Я поставлю Марси. Продам вот эту вот чепушилу и поставлю Гриттера. Точнее, потом поставлю Гриттера. Сейчас поставлю так. А Марси это имба. Jim Big Squad. Hi. How are you? Вначале этот посох смешно смотрится, если только с эгидой. Он даже с эгидой очень плохо смотрится, понимаешь? Только если у тебя эгидка в двойку собралась, тогда она смотрится еще более-менее неплохо, потому что радиус, куда ты заденешь, намного больше становится. Поэтому в таком случае реально она неплохо смотрится. Во всех остальных случаях, ну это, извините, ну мне, ну, дерьмо полное, ну, 15%. Ну вот давайте посчитаем, смотрите, я задел только что 3 персонажа. 80, 80 и там было, по-моему, ну, сколько? Сколько там было, ребят, кто видел? Короче, 80, 80 и 90. Это, ну, 160, 250 урона. Плюс, вот 250 урона ты получил. Плюс 10%, ну 40 урона ты получил сверху, короче. 250 плюс 200, ну, получил плюс 45 урона. Вау! Во! Кстати, смотрите, тут мне пришел Гриттер. Если на лицо не выстрелится сейчас воин, я на Гриттера катну. Ну, 40 урона. Это такие цифры, ребята. 40 урона, просто вдумайтесь. Я бы взял за милую душу просто вот так вот. В первую очередь бы. Если бы мне сказали эгида в тройку, либо же 40 урона. 40 урона.
Мутусти Тинкер. О, ваншот, просто. Ну. В 10 монет выйду. А зачем я продал тогда резачка? Ой, резачка. Ну, вы поняли. Сейчас она дала 900 урона, с посохом было бы 1000 плюс. Вау. То есть 200 урона накинула. Не, ну, в принципе, цифры красивые. Игрок youtube.com Гуа. Ваш мастер, говорят, начал просмотр. Кунг-фу больная синергия. Кунг-фу это не то, что больная синергия. Это... Разработчики такие люди хорошие. Но на самом деле, если мне придет кунг-фу, вот сейчас, пандочка, я ее скипать не буду. Извините, я сам не приверженник этого, но я хотя бы могу показать тогда вам цвет. Вот просто смотрите... Ладно, не смотрите. Только что хотел сказать, посмотрите, как я сейчас шотну этих двоих. Но потом я такой увидел, что шотнули мне лицо. Я такой, да не. Вот сейчас у меня было две гидки. 1400 урона по двум целям второго уровня. Спасибо. Мне аж захотелось поставить Разора и поставить вот Марси еще одну. Ну, приятнее она смотрится. На гритах развалим. Конечно, конечно. На гритах. Что, ребятки, на гритерах катнем или на кунг-фу? На самом деле, я давно на гритерах не играл. Вот честное слово, очень давно не играл на гритерах. Может, это действительно та катка, когда я буду сейчас на гритерах играть. Может быть. Боже, какая Марси классная. Ну, извините, ну... Чего? Чего? Челбус, а ты не... Ну, не... У тебя в порядке там, ну... Все окей? Thank you very much, bro. I'm very happy for this. For it. For this. Вот это дебил. For this сказал. Ё-моё. Странно, что есть нежить, которая режет 50% хп, и кунг-фу, которая шотает ниже 50%. Но она же режет как? Сейчас. Ну, кстати, да. Каждую секунду висит. Ну, ребята, я ничего не могу сделать. Это ж блочит у вас. К сожалению. Ладно, я понял. Этих ребят уже надо распродать. В принципе, реально это кунг-фу. Ой, кунг-фу. Это можно будет сыграть на гритерах. Идеально просто сыграть. Сейчас продолжим дискуссию нашу. На самом деле, я могу сейчас Разора... не, ну... Панда, ой, панда, Марси намного мощнее, чем любая вот из этих вот... Не, ну и гидка тоже красивая. Ладно. Сейчас хрень сморозну, я лучше промолчу. Смотрите, ребят, то, что у вас каждую секунду виснет, я ничего с этим вам не помогу. Вам нужно использовать VPN-ку. Это первый момент. Второй момент. Есть один браузер, но я напишу о нем в телеграм-канале. Он лучший браузер, который может использовать инкогнито. То есть все, что можно, инкогнито будет. Лучший браузер. Рекомендую. Но скорость там не очень. Goodbye DPI. Башер классный предмет. Вот серьезно классный предмет Башер. Особенно для Марси. Ладно, я возьму. Ты прикалываешься? Зачем мне столько хп? Алло. Дядя, успокойся. Короче, это будут гритеры, ребят.
Если придет кунг-фу, я еще поиграю. Ну, кстати, смотрите, Лину забашила, Лина такая... Короче, это будут гритеры. Окей. Окей. Ну, все поняли мою реакцию, почему я так сейчас среагировал. Ну, я думаю, каждый, кто хоть раз играл на пандах и ждал магическую панду кунг-фу, она-то приходила. Ну смотри, просто если даже против меня будут воины, я соберу максимально чистого урона побольше. То есть это резак, это жрец нежить, это шаман. Вот это тело. То есть у меня 3 чистых урона. Марс единственное, что минус, да, как бы... 2 шарика может в гидку посильнее. Так, а ваншоты кто будет прописывать? А, и Омник, кстати, я совершенно забыл за этого магического существа. Панда метаскам. Панда это полный... О! Привет! Сладкая булочка моя. О! О! Так вот она где находится. Я тебя услышал, сладкий. Поняли, где моя панда? О, это ж моя, точно. Я вообще забыл, что у меня есть инча. Я думаю, откуда отхил? Вот спирит у противника. По-любому. По-любому я за него говорил. Ну, по-любому. Во. Во. А, подожди, вот спирит. Ой. Я почему-то подумал за Вайдас Дот, вот этот чел, который хрону накидывает. Я вообще в шоке, как чел проигрывает. Но на самом деле ему сейчас приходит Марси. И смотрите, он просто выносит вот так вот паровозиком всех и вся. Я что-то реально подумал не за ту панду. Но я больше в шоке вот с этого чела, который нашел себе на 7-м или на 8-м раунде, он нашел себе рыжего лиса. Ну ты типа прикалываешься. ХПшку я не отдаю сейчас в эгиду, хотя на самом деле, может быть, оно было бы поимпактнее. Потому что 1900 хп, это плюс 200 урона. Да не, бред какой-то, что я несу? Ребят, не слушайте меня. Вот то, что я только что сказал, забудьте, вырежьте из своей памяти и все как бы. А что там по панде? Где моя папанда? Папандо. Папандо. Видимо, папандо сегодня не придет. Папандо. Ну и гуляли лесом папандо. Больно-то и хотелось, чтобы мне пришла пандочка сейчас. Вот понимаете, больно-то и хотелось. Короче, меня смущают гритеры. На 8-м уровне я буду ролиться. Раньше я ролиться не буду в 10-й, в этом нет никакого смысла. Я буду на 8-м уровне ролиться. Кстати, если что, я сейчас винстрик... Что за тема вот это вот происходит, иногда заговариваться. Вот не знаю почему, но такое происходит иногда. Просто ты берешь и заговариваешься с ничего. Какого лешего? О, сюда. Плюс бабки. Зачем мне разор? Иди отсюда. Марси лучше поставь. Хотя... А у Евро мне больше нравится. Че по шмотке? Ребят, вот этот вот предмет запомните. Просто вот послушайте меня и сделайте так, как я говорю. Вот этот предмет, который упал с ZZS на Марсе, обязательно шмотка. Кстати, я дурак. Надо было в эгидку только что поставить Discord. Ну хрен с тобой. Короче.
Ну, панды от гритеров откисают обычно. Если ему шмотки хорошие придут, то... Гритера стрик важнее. Ну, кстати, да, можно сейчас уже поставить. Тут человечек прав. На цветках. Сейчас посмотрим. Короче, почему я говорю, что вот этот Зета Зеса обязательно пикайте на Марсе? Посмотрите скорость атаки у ЦМ, ребят. Посмотрите. 8,5 скорость атаки у Челика. А все благодаря тому, что есть дебаф на скорость атаки. У Марси самой. Ух ты ж, боже ты мой. А что это? Это как называется? Разор или жрец? Как думаете, оставить сейчас? Давайте быстренько в чат думайте. И я на самом-то деле, я хочу взять вот этого жреца потом. Ну, в будущем, если он придет, то я его хочу взять. Не понял. А, кстати, а у нас что, спонсор не зашел в чат? Ну, Андайн пришел в гости, да, это классная тема. Я сказал бы шикарная. Один из сильнейших персонажей в этой игре. Мне просто нужно как можно больше чистого урона. Блин, а почему у меня ты тут стоишь? Я сейчас не понял. Так, а ну-ка, челбус. Гриттер, Марсикер, yes, yes. А здесь бил синержи. Трехзвездочного алхимика контрит Лина с 3 башерами. Какими 3 башерами? Где ты 3 башера возьмешь? Если что, то башеры не стакаются. Как пассивка называется? Тремор? Обалдеть. Тремор. Вот это печалька только что. Там эльф. А против эльфа у меня вообще ничего нет, ребят. Это очень плохо. Эльф меня порвет, кстати. Если мне не придет второго тира шмотка, то меня эльф просто разорвет. Все очень плохо. Вау. Может, надо... МКБ надо ремеш. Ну да, либо второго тира шмотка, либо же... Либо же 4-го тира шмотка. То есть одна из 2 шмоток мне по-любому должна быть, кровь из носа. Если ни одна из тех шмоток не придет, то я откисаю. Если ты, ну, ты 3 башера соберешь, будет работать один. Вот знаете, закономерная есть такая вот... Вот ты ну смотри, чел, ты ж не соберешь себе сейчас кунг-фу. А Марси ты пикаешь. Вот я гарантирую не соберет. Он будет на воина, ой, на зверях играть. Бабку будешь брать? Если я правильно заметил, то, по-моему, со скилла бабки не работает. Со скилла бабки, по-моему, не работают, скажите, я вам скажу, дебафы гриттера. Если я правильно заметил. Я могу ошибаться, ребята. Я говорю это сейчас просто на свой страх и все остальное, поэтому... Ну, посмотрим. Если МК придет, то я лучше МК возьму керри. Буду разрывать челов. Может, я вообще по-другому буду. Поправьте меня, если я в действительности не прав, о том, что если... Вау. Если скилл бабки, то, по-моему, ну, по-моему, вот здесь... Вот, блин, ну, по-моему, не работает. Но я не помню. Вот если бабку купить, то она, по-моему, реально не будет работать. Мне фуловый эльф не нравится. Вот фуловый эльф это просто, ну, извините меня, но... Дикая опасность для меня. Говорит, это только с руки работает. А это правда, что ли, что если покупают нужных тебе персов, то они тебе реже выпадают? Да, это правда. Если ты покупаешь, допустим, Марси, и чилы покупают Марси, то есть определенное количество фигур в одной катке. Допустим, их там 30 штук. Если каждый их покупает, они их выкупят, все, они больше не придут.
Играл на гритерах через Лиса, получилось очень сильно. Ну, я не говорю, что это слабо. Это сильно, но просто смотри, Лису нужны шмотки. Ты боже. Лису нужны шмотки. Причем хорошие шмотки. Не такие, знаете, что там, ну... Ему нужны, ну... Как это правильно сказать? Смотрите. Если ты играешь через Лиса, тебе нужны обалденные шмотки, 100%. И желательно, чтобы был рефрешер, Battle Fury, вот такие вот шмотки. Если этих шмоток нету, то у меня плохие новости. Скорее всего, будет все очень-очень плохо. И я даю гарантию, сейчас приходят ко мне эльфы, и мне просто сломают чердак. Я пока тебя, кстати, заменю. У меня ничего просто нету против мясов. Ничего. Ни грамма. А ролить сейчас я не могу. А тут еще и маг, кстати, нарисовался. Кстати, маг. Я опасаюсь мага, но я на самом деле эльфа опасаюсь. Маг посерединке, окей. Лис керри хороший керри. Вот серьезно. Кстати, полгритра вынес. Так, отлично. Воруешь фигуры, руинишь противнику. Я так против богомага Зевса выкупил и победил. Он еще нервничал и говорил в чате, что я редиска. Так и говорил? Мне кажется, там что-то получше было. Ты уменьшительно-ласкательные слова не используй. Мне кажется, там был, ну... Вот такой болтяра. Короче, я опасаюсь эльфа. Я ссыкую против эльфа, понимаете? Ну, у меня прям жим-жим такой идет. На 32-м. Стремненько. Тут, кстати, лис пришел. С Battle Fury. Сладкий пирожок с Battle Fury пришел. И Марси мне стер нулину, я так понимаю, да? Кстати, минус армор еще. Сейчас у меня Марси минус 18 армора дает. Ну, эльф это просто нечто. Я не знаю, что сейчас с эльфом будет. Как мы с ним бодаться начнем, этого я не знаю. Я, наверное, пока редиску. Что ты за свою редиску вот начал говорить? Я же сказал редиска. Я сейчас жреца этого поставлю, мне кажется, с ним поярче будет все. И у меня сейчас Марси дает минус 18 урона, минус 18 брони с руки. В принципе, неплохо. Меня сегодня перебила Марси Гриттер и мою Мартру Гриттеров. Все из-за того, что там, скорее всего, не был взят АЗСа. Если работает взят АЗСа на Марсе, ну, кстати, я проиграл. Боже ты мой, как я обожаю, когда мне не приходит одна лишь шмотка. Зато, знаете, челу пришло бы все. Обидно. Немножечко, но обидно, серьезно. Обидно, когда у тебя обалденный стол, у тебя все прекрасно. Просто приходит какой-то эльф и руинит тебе немножечко игру. Лучше бы мне Марси пришла немножко раньше. Точнее, не Марси, а Гида. Так, или Башеру Марси был, фантомка откисает. Ну, кстати, да. А, подожди, в смысле, если это Гриттер, то нет. Если там Гриттер, то забудь. Ничего ты не сделаешь. Я что-то как-то даже... Вот сейчас мне написали в чате, я незаметно... Ну, я сам того не осознавая, кинул яйцо на эгидку. Обалдеть. Я только сейчас понял, что я кинул яйцо на эгиду. О, какой я молодец. Не делайте так, ребят. Боже, я дурак. А знаете, почему не делаете? Потому что мою эгиду, мою Марси ворует какой-то нехороший человек, который мог бы уже в кунг-фу выйти, но он сидит и ждет. Чего ты ждешь? Объясни мне. У тебя вот есть твой рыжий лис, играй через своих любимых... А, понял. Я тебя услышал. Короче, нехороший он человек. По-любому. Я не знаю, может мне чистый урон поставить лучше против эльфов. Мне все-таки кажется, чистый урон намного ярче выглядит, нежели разор. Чистый все-таки чистый урон.
Походу против тебя редиска. О, да, я... Да, редиска. Будем это так называть. Эх, Дарья, привет, привет. Зашел, тыкнул лайк. Прямо сейчас. В твоем случае зашла. Кстати, ребята, вебку не корёбит, ничего такого, все в порядке, потому что, ну, мне... Она слетела перед стримом, вот я только включил стрим, и она мне такая... Гуляй. Кстати, ребята, кто не подписан на телегу, подпишитесь на телегу, там бот пишет за нее, я там напишу, когда будет следующий стрим, но я на самом деле хочу провести его завтра. Но эфир все-таки приятный, приличные люди. Ну да, я ж не матерюсь еще тоже на стримах своих, да и в целом в роликах. А за роликами там такое происходит. Шучу. Это все скип. Спасибо за прекрасный предмет. Не знаю, мне МКБ надо найти. Сейчас как назло придет какая-то, ну... Ладно. Спасибо, спасибо, Даша. Но я там писал же в нашем чате. Да, богатый стол, раздора нечего поставить. У меня очень сильно огромный стол. По поводу того, что лагает. Я там писал в чате нашем. Поищи там сообщение. Там есть сообщение о том, как можно немножечко себе, ну, улучшить жизнь, назвать так. Правда, не супер. Не супер, не супер. Я, наверное, уровень буду брать. Мне нужно 9, и на 9 уровне я хотя бы разора могу поставить сверху. У меня слишком богатый стол. Я без фризов, но в 360p. Ну, ребят, я в Телеграме напишу, что делать в вашем случае. По сути, тем, что я пользовался, когда были у меня приколы. Он себе мартретку. Ну, вот сейчас и посмотрим, кто сильнее. Мартрет... Ух ты, мартретка Кира будет. Мартретка в тройку, через Киру будет. Вот это серьезно будет. Если он соберет себе убийц, то, скорее всего, я откисну. Но у Разорклев... Maybe cost pick here. Yeah. Там Скадио факт. Ну да, она режет меня немножко. Но на самом деле моя Марси намного сильнее режет любого керри персонажа противника. Просто 2 секунды, видели? Как вам такое? Ну, без МКБ я его не вынесу никак. Только МКБ появляется, все, я ему так чердак расквашу, что просто... No chance. Мне показалось, что у меня появился еще один спонсор. Жалко, что только показалось. Я там, кстати, под спонсорку готовлю некоторые моменты. Я заказал уже, чтобы мне стикеры нарисовали. И если все пойдет, то у меня будут еще стикеры под стрим. Под стрим, под комментарии будет вот такая тема. Скади работает, если что, на меня. То есть она работает на гритеров. Это самый кринж момент. То, что на гритеров работает Скади, это просто... Что, расскажите, ребят, сколько у вас там температура? Какая у вас там температура? У нас вот скоро будет, через пару дней, температура плюс 40, плюс 42. Это будет жестко. Ну что, я даже смотреть не хочу на это. Я сейчас уверен, что мне чердак разорвут. Ну, то, что я говорил. У меня просто чел не попадает, и все. Я 2 фраг.
Нет, у меня одна. Ты чё меня так пугаешь? Друиды это, ну, не работает на эту тему, слава богу. Я аж испугался. Маг еще меня смущает. Просто приходит МКБ, я ему чердак ломаю. Просто МКБ. Бессмертие, ну, конечно, это обалденный предмет, намного лучше, но мне надо МКБ. Хотя бы маленький МКБ, вот это второго тира. Мне сейчас не надо будет брать уровень, мне просто нужно поулучшаться, найти тройки. И будет все хорошо. А есть смысл сейчас перестраиваться в мага, чтобы эльфу кабину раз не вынести? Нет. У меня не тот стол, чтобы перестроиться, к сожалению. Я мага и так вынесу, то есть у меня гритеры не очень сильные. Чтобы мне просто вынести мага, если, допустим, мне очень сильно по чердаку кидают, мне достаточно всего лишь одной шмотки. БКБ, либо же шар бездны. Кстати, Сейлор вынес, маг вынес топчика на эльфах. Ну, так тебе и надо. Так тебе и надо. Ого, на 40 человек на стриме. Круто. На критерах тяжко играть, если тебе в действительности не хватает МКБ. Потому что эльф тебя контрит, воин тебя контрит. А вот мага вынести, ну, мне только нужен шар бездны. И я очень надеюсь, что мне бы хотя бы маленький МКБ сейчас придет. Если придет большой 4-го тира, то аста ла виста, бэйби. Но он, смотрите, он взял синергию Киры. Подожди, где синергия Киры? Не понял. Ты что, скипнул синергию Киры? А, но у него просто... Он, скорее всего, перестроится в убийц плюс Кира. Это тоже будет очень сильно, но, тем не менее, мне... Ну, 50 на 50 будет хорошо. Он просто будет ваншотать моих ребят, а мне не очень это хочется. Так, понял. Опять у меня... Ладно, Разорклева я пока скипну. Пока без него. Так, МК... Я вынужден это... Боже мой. Ладно. На скиллухе показал сейчас. Ну, да, ну, мне МКБ срочно надо. Если не будет МКБ, я тут... А, понятно. Все. Да, ну по 150 урона наносит, поэтому я его не взял. Мне лучше вот БФ, мне кажется, получше будет. Хотя Марс, если сейчас в тройку придет, то будет хорошо. Но может я его задушу чистым уроном, может, не знаю, как-то еще задушу. Ну, посмотрим, пока мне тяжело будет. Мне надо что-то с эльфом придумать. Но пока нечего придумать. Если у тебя... Смотри, почему я сейчас держал, вдруг кто не понимает. Смотрите, если у вас есть 2 яйца, и у вас есть Марси, то вам может прийти 4 Марси, и вы просто за 2 яйца апнете себе нужного керри. Ах ты пос... Понял тебя, меня сейчас выносит маг. Да вряд ли. Короче, смотрите, я держал яйца чисто из-за того, что я мог себе... Хотя, может, хрону поставить. Сейчас, подождите секунду, ребят. Я немножко отвлекаюсь, потому что мне надо еще подумать, как лучше поступить в данный момент. На самом деле, я думаю, что лучше в данный момент поступить так, что поставить еще одну хрону. Отхил нужен, хрона нужна. То есть, 2 кроны, мне кажется, намного лучше будет. Больше времени, чтобы поиграть будет. Больше времени на разыгровку. Пока я этого оставлю в сторону. Так вот, у тебя, допустим, 4 Марса и 2 яйца. С помощью 2 яиц ты можешь апнуть Марси в тройку. Так же самое касается, если у тебя 3 Марси и 3 яйца. Ну, естественно, яйцо в двойку может спокойно помочь вам апнуть персонажа. Спасибо, что ты ману высасываешь. Ой-ой-ой-ой-ой, чел морских поставил.
Ха-ха! Просто поставил морских и поехал гулять лесом, чел. Да ты прикалываешься. И лондруид идет. Но можно мне какой-то апгрейд хороший придет? Вот прям то, что мне надо. Сейлор, где у тебя котл стоит? Тут? Значит, если тут, то он будет тут. А значит, иди-ка сюда, мой Марси. По поводу тебя, Цен Элвис. Тут... Ну, в принципе, так тоже пойдет у меня расстановка. Хотя, если бы не пришел, допустим, Омник, я лучше Омника поставил. У меня сейчас чистого урона намного больше, чем магического. Но, тем не менее, Эгида мне портит всю картину. 6 морских. Ну, как бы мы видели результат. Ой-ой-ой, он переставился немножко. Эгида будет убивать тебя от морских. Да, то тут не маги убивают. Без отхила мне вообще тошно. Эх, сложно. Шарабезны нету? Вот то, о чем я говорил. Да ты посмотри на него, а. Так, ладно, Омник, извини меня. Фулл эльфов опять выставил. Оставлю, наверное, вместо резака тебя. Хотя у тебя такой урон 275, а тут... Ну, тут тоже 275. Пу-пу-пу. Плохо. Короче, ситуация так себе, но я думаю, что Гриттер... ну, у меня шмотки не очень. Мне нужно МКБ. Будет МКБ, я бы уже... Ну, я просто буду разрывать его. Отцепись от меня, ты пак. Все, на тебе хрона. Почиль, пожалуйста. Кстати, я мага вынес, пока. Иди в next. Все, отдыхай, отдыхай. Давай, пока-пока-пока. Ух, это было тяжко. Кстати, по поводу тяжко. Персик я заберу. Сложная игра, да? Интересная такая получилась. Да уж, вот такие вот мы, дотеры. В авточест называть по-дотерски, Mobile Legends по-дотерски. Ну, я не то чтобы дотер, просто намного удобнее говорить сленгом доты. Я пытался, когда начинал канал вести, говорить на сленге авточес, и многие ребята спрашивали, что я несу. Ты что, больной? Говори по-нормальному. Мне кажется, он выставит в один прекрасный момент. Он зверей, скорее всего, выставит. Мне кажется, он через Эгиду сыграет. Точнее, не через Эгиду, а через Киру. Он Киру скипнул, понял тебя, дорогой. Взлят АЗС еще один упал. Спасибо, кстати. Отличный предмет, скипать не буду. Сюда нам. Ты ну издевайся надо мной. Я хроны 2 не буду ставить. МКБ. Спасибо. У меня хочется... Ну, у меня изнутри крик души летит, понимаете? Вот хочется прям, ну, сказать по-дотерски, как обычно, включить микрофон и прям по-дотерски высказаться. Просто я потратил одну Я 2 раза строллил хорошие шмотки, которые мне нужны. Кстати, посмотрите скорость атаки 1,1. Все, пока. Давай, наберешь меня в следующей игре. Вау! Ладно, я пока Разора продам.
Да ты прикалываешься, серьезно. Яйцо я на Лондруида потрачу. Лондруид тоже хороший персонаж. Сводить семью противника погулять. Да, да, познакомиться с мамой, познакомиться с родителями этого молодого человека. Вот все в этом духе. Не, ну просто серьезно, рандом меня просто удивляет. Все с каждым разом больше и больше. Рандом гениальный, кстати. Хрона тоже гениальная поставилась. Это, знаете, это когда твой керри ставит обалденную хрону в своих. Убивает всех твоих. Вот это такая же самая тема. Боже, я надеялся, что что-то придет и улучшится. Я чистый урон хочу оставить. Чистый урон это имба. И я взгляд Азеса сейчас закину в него. У него будет получше. Может как-то поставить... Подожди, вот ты прыгаешь за спину к моим ребятам, они тебе хрону на лицо не ставят. В принципе. Я сейчас, знаете, как сделаю? Вот так. Шпуньк. Сейчас Эгида на лицо кинет. Понял. Критов не хватает. Без критов тяжело играется вообще. Да, стиль пьяного воина. Ой, а тут у меня вынес, кстати. Нельзя так делать, значит. Так, ладно, разор погуляй. Я тебе, конечно, верю, но не на 100%. Ладно, я яйцо юзну в этого жреца, потому что надо. Без него как-то все туго идет, как мы видим, да? Замес лютый, кстати. Реально лютый. Я бы мог, кстати, оставить еще Некромикон для Лондруида плюс рефрешер. Но извините, мне пришлось его скипнуть. Потому что что? Потому что рандом решил иначе сыграть со мной. Злую шутку. Кстати, давай, давай, давай. Хрону на лицо. Молодец. А вот теперь иди сюда. Сюда иди. У меня сейчас сердечко ёкнет, ребята. От такой катки. Да. 300 нанес мне критом. Спасибо, я тебя услышал. Так сказать, оформил. Боже, что я сотворил? Что я сотворил? Боже, не делайте так. Ребят, не делайте так. Если вдруг у вас такое попадается, так не делайте. Вообще не делайте. Не надо. Я только что сделал самую большую ошибку. Я подумал, что у меня 2 омника в двоечку и еще один сейчас вырастет. Не делайте так. Ошибка лютая. Боже, по половине хп снесло. Ух! Немножечко успел, но не прям идеально. Блин, хрону одну не успел накинуть. Но зато башер есть. Короче, я засунул яйцо в омника и подумал, что омника у меня 2 второго уровня, а у меня омник 1. Я откисну, походу. Плохо.
Забаш его, отлично. Вот Башер это просто лютая имба, ребят. Вот Башер, если вам приходит, это лютая имба, запомните. Я очень сильно рискую, когда так сделал. Ну, посмотрим. Все, пока. Да, это очень круто, когда ты керишь омника в троечку. Точнее, собираешь омника. Ой, подожди. Короче, почему жизнь отнимается, даже если ты проиграл? Ой, ты выиграл. Потому что 40 плюс раунд уже. Чтобы не было ничьи, игра тебе ускоряет. Она не дает, чтобы игра была вечная. То есть до последнего раунда. Сейчас очень классно сыграл мой рандом. И из-за этого я его вынес. Шмотки у него, ну будь здоров, извините, у меня нету критов. Были бы у меня криты, я бы его быстрее вынес. Я БФ бы просто скипнул бы просто. Вот, даже не БФ, я бы скипнул взгляд Азеса. Хотя на самом деле взгляд Азеса нельзя было скипать. Короче. Я бы что-то придумал, но стол красивый, ребят, согласитесь. Не хватает омника в троечку и духа пятерочки. Всем спасибо за просмотр, не забудьте оставить свой лайк, комментарий, а также подписаться на мои каналы. Ссылка на мой телеграм-канал закреплена в комментариях, там я пишу по поводу обновления игры, когда будут стримы и в целом веду небольшой свой личный блог. Так что всем спасибо и всем удачи.